Ассаляму алейкум, дуслар! Сегодня мы в Амстердаме, столице Нидерландов, одном из самых необычных уголков нашей планеты. И почему он такой необычный, я попробую поведать в своем видео. Нидерланды – одна из самых контрастных и самобытных стран мира. Ее размеры невелики, а уровень жизни достаточно высок. Местные жители отличаются стремлением к свободе, образованию и новым изобретениям. И это легко объясняется, если заглянуть в историю этой страны. Нидерланды расположены на берегах Северного моря и дали миру множество известных мореплавателей и первооткрывателей. Они бороздили просторы планеты и открывали новые земли, налаживали поставки чая, специй и редких драгоценных камней в Европу. Кстати, многие путают понятия Нидерланды и Голландия, но ставить знак равенства между ними не совсем верно. Голландия – лишь небольшая часть Нидерландов со столицей в Амстердаме, но многие до сих пор упорно называют так всю страну. Нидерланды отличаются своей развитой экономикой и богатой культурой. Здесь расположены известные на весь мир университеты, один из которых – Утрехтский, входит в пятерку лучших юридических вузов мира. В Амстердаме находится одна из крупнейших алмазных бирж. А работы голландских ювелиров востребованы во всем мире. В некоторых ювелирных бутиках мне удалось побывать лично. Чего только не сделаешь, чтобы порадовать своих близких. Амстердам также известен своими ювелирными мастерскими, изысканные изделия которых состоят из лучших бриллиантов. Сегодня вечерком предлагаю зайти в одну из таких мастерских к моему знакомому Франку. Ну что, друзья, Амстердам также славится своими чудесными ювелирными изделиями. И сейчас мы находимся в одной из таких мастерских Амстердама. Собственно, это мой хороший знакомый Фрэнк, который делает замечательные кольца типа того. Вот. Ну и, собственно, вот здесь это волшебство и происходит. Ну что ж, друзья, также обязательным местом для посещения в Амстердаме является цветочный рынок на воде. Собственно, вот он за моей спиной. Столица Нидерландов – Амстердам. Один из самых посещаемых городов Европы. Он идеально подходит для поездки с семьей, или с друзьями на выходные, или для проведения романтического свидания с прогулочками по сказочно красивым узким каналам. В Амстердаме в любое время года толпы туристов, и это неудивительно. В этом городе есть на что посмотреть. Сейчас мы находимся на центральной площади Амстердама, на которой расположен Королевский дворец. Амстердам полон людьми даже ночью. С наступлением темноты серый и зачастую дождливый Амстердам превращается в теплый и очень уютный городок. Одно из привычных зрелищ на улицах города – уличные музыканты. Архитектура Амстердама – особая гордость горожан. Узкие улочки и невысокие, чуть покосившиеся домики с высокими потолками и окнами в пол, и, кстати, никогда не завешивают занавесками. Величественные старинные дворцы и ратуши – все это создает неповторимую атмосферу старинного и колоритного Амстердама. Мне удалось поселиться в самом центре голландской столицы. Я выбрал пентхаус одного из самых старых отелей города. А утро, собственно, у нас начинается на крыше отеля, в котором я проживаю. Амстердам построен на многочисленных каналах, а его улицы настолько узкие, что ездить здесь на машине отважится не каждый. Многие сравнивают Амстердам и Венецию, но для меня это два совершенно разных города. В Амстердаме насчитывается более 1200 мостов и 150 каналов.
В Амстердаме очень популярно жилье на воде. Собственно, не только жилье, но и отели, музеи, рестораны и так далее. В общем-то, на данный момент уже есть запрет на возведение новых таких сооружений, но те, которые исторически сложились, естественно, остаются. Поскольку город по нашим меркам совсем небольшой, а местные жители сторонники здорового образа жизни, самый популярный вид транспорта здесь – это велосипед. Их здесь сотни тысяч, и пользуются ими все, от простых рабочих и служащих до чиновников и директоров крупных компаний. Амстердам по праву считается мировой столицей велосипедного транспорта. Зарегистрированных велосипедов в Амстердаме более 1 миллиона при численности 800 тысяч человек. И, собственно, когда велосипед приходит в негодность или по каким-то причинам не нужен его обладателю, он просто выбрасывает его в канал. Так тут принято. Я тоже решил перемещаться именно на велосипеде. Наверное, это лучший способ почувствовать себя хоть немного голландцем. Правда, для этого надо хорошенько освоить местные правила дорожного движения и быть предельно внимательным. Взять же велосипед можно на прокат. Здесь есть даже специальные велосипедные стоянки. А еще можно прокатиться на карете. Амстердам – город свободных нравов. Здесь не приемлют различные догмы и парадигмы, что не мешает голландцам быть предельно вежливыми и уважать право каждого. Здесь нет дресс-кодов и установленных правил поведения. В Амстердаме любой может быть таким, какой он есть. Уважение прав и личных свобод всегда было здесь приоритетом. Именно любовь к свободе в свое время стала решающим фактором для появления в Амстердаме района красных фонарей. Это место известно далеко за пределами Нидерландов своими ночными заведениями свободной любви на любой вкус. Мне пришлось очень постараться, чтобы записать для вас короткое видео из этого района, хотя это строго запрещено. Именно здесь, в районе красных фонарей, вы сполна можете убедиться в том, насколько необычен и контрастен Амстердам. Опять же, благодаря стремлению голландцев к свободе, в Нидерландах легализировали легкие наркотики. На каждом шагу в Амстердаме кофешоп. И поверьте, там продают отнюдь не кофе. Собственно, кофешоп – это то место, где разрешены легкие наркотики, такие как марихуана и гашиш. Ну и хотелось бы показать вам, наверное, первый кофешоп, который появился в Амстердаме. Называется он Буддог. Правда, сами голландцы редко посещают так называемые кофешопы. Это в них можно свободно курить марихуану. В основном эти заведения востребованы у иностранцев, отчего давно стали одной из самых доходных статей для города. Здесь есть даже музей, посвященный одной единственной теме – марихуане. Отдельное слово стоит сказать о пристрастии голландцев в еде. Амстердам завоевал славу города, в котором есть прекрасные рестораны и кафе с блюдами любой кухни мира. Особым почетом здесь пользуются тайская, японская, аргентинская, китайская, индийская и турецкая кухни. С едой на улицах Амстердама проблем нет. Чуть ли не на каждом шагу вы встретите лавки, продающие фастфуд на любой вкус и кошелек. Нет, это вовсе не значит, что в Нидерландах нет своих национальных блюд. Картофель фри и селедку под луком голландцы считают местными изобретениями. Не во многих местах нашей планеты делают из замков рестораны. Ну и, конечно, нельзя не упомянуть знаменитые голландские вафли. Это действительно очень вкусно. А о голландских сырах, известных на весь мир, можно говорить часами. Одно можно сказать наверняка. Если в Нидерландах открывается ресторан какой-либо национальной кухни, значит еда в нем будет аутентичная и всегда свежая. Много можно говорить об этой стране и ее жителях, но лучше всего побывать в ней самому, чтобы своими глазами увидеть картины Ван Гога, поля тюльпанов, ветряные мельницы, символы такой яркой и замечательной страны – Нидерландов.